Всем здравствуйте! Продолжаем вместе с вами наблюдать за графиками солнечной активности, за графиками магнитных бурь. Посмотрим, что у нас сегодня происходит на графиках. Пока вы на своем экране можете наблюдать очень интересное изображение Солнца. Появилась огромная черная дыра, как я ее называю, корональная дыра. Но более, я думаю, здесь название подходит черная дыра. Эта дыра смотрит прям на Землю. Ну, завтра, я думаю, уже появится информация, какие будут последствия для нас с вами. Да, конечно, 2025 год начался, можно сказать, не так, как бы хотелось. Да, думали, что будет спад, но хотя я думал, что наоборот, активность будет еще выше. Ну, посмотрим, как будут далее события развиваться. Ну, все же уже мы с вами посмотрели очень необычные, интересные события на Солнце. Также не забывайте в самом конце этого видеоролика смотреть еще и другие графики. Там графиков тоже очень много, и графики очень интересные и информативные. Я их не комментирую, потому что если я их буду комментировать, то ролик будет, ну, минимум минут 20, а так хочется уложиться в 10-12 минут. Давайте начнем обзор с графика индекс вспышечной активности Солнца. И посмотрите, еще бы чуть-чуть, и мы здесь с вами увидели красный уровень. Но нет, индекс замер на 7,3, оранжевый уровень. Пока только оранжевый уровень мы с вами наблюдаем в последние дни. Динамика за сутки 6,5, 7,3. Ну, все оранжевые столбики мы с вами можем наблюдать. Желтых столбиков не было. Ну и красных столбиков мы также не наблюдаем. Динамика за месяц, ну, незначительные изменения мы с вами можем наблюдать. 9,2, 7,7. Такой вот разброс. Мы с вами в основном там наблюдаем красные столбики и фиолетовые столбики. Хотя такое ощущение, что и оранжевые столбики там тоже присутствуют. Давайте перейдем на график вспышечной активности Солнца. И здесь снова посмотрите, активность потихонечку нарастает. Казалось бы, да, вот 6 февраля, посмотрите, вспышечки класса С, да, идут. И потом такая огроменная, мощнейшая вспышка класса М. Но она буквально чуть-чуть не достает до класса X. Вспышек класса X мы с вами не наблюдаем уже очень и очень давно. Но, возможно, в ближайшее время произойдут вспышки класса X. Ну, не знаю, можем лишь только предполагать и догадываться. 7 февраля тоже мы с вами можем наблюдать вспышки класса М. Ну, вот за эти 2 дня вспышек класса С очень много. Вот это, конечно, вспышка класса М выделяется, которая произошла 6 февраля. И, возможно, эта вспышка прилетит к нам с вами на Землю. Также обратите внимание, что вот эта красная кривая не хочет снижаться на уровень класса С. Да? Буквально чуть-чуть остается, и она будет функционировать на уровне класса С, но пока функционирует чуть-чуть выше, чем уровень класса С. Давайте перейдем на график пятна на Солнце. На этом графике пятна видны очень хорошо. Ну и мы здесь можем наблюдать то, что скоро, в ближайшее время, огромное количество пятен исчезнет из нашего поля зрения. Ну, уже можно сказать, завтра все эти пятна будут не опасны для Земли. Ну и появляются еще и новые пятна на Солнце, постоянно появляются. Давайте как раз перейдем на график пятна на Солнце, где все пятна подписаны, пронумерованы. Вот появилась совсем недавно новая группа пятен под номером 3987. Ну, можно сказать, не группа пятен, пятнышко появилось, да, такое махонькое, небольшое. Ну, сейчас вся активность исходит из группы пятен под номером 3981. И вот это, кстати, мощная вспышка класса М произошла именно из этой группы пятен. Ну, можно сказать, что все, это пятно уже, ну, практически не опасно для Земли, но вспышка была вчера, и, возможно, эта вспышка прилетит к нам с вами на Землю, и будут магнитные бури, но будем надеяться, что не будет магнитных бурь, и вспышка, как говорится, не долетит или пролетит мимо Земли. Давайте перейдем еще на один график, это у нас уже скорость
солнечного ветра. И что мы здесь можем наблюдать? 426 километров в секунду. Обычная скорость. Когда же мы здесь с вами увидим необычные значения за 600 или за 1000? Ну, время покажет. Давайте перейдем еще на один график. Это у нас уже плотность солнечного ветра. И плотность, посмотрите, ну совсем низкая. 0,7 сантиметров кубических. Очень низкие значения. Здесь значения, кстати, меняются так очень быстро, да, и вот тут посмотрите на вот эту зеленую кривую, что там происходит. Давайте перейдем к обзору графиков магнитных бурь. Начнем мы, как всегда, обзор с графика магнитной бури за последние 3 дня. Это город Москва, время тоже московское. 7 февраля, прям с самого начала дня, зеленые столбики, магнитосфера, спокойно, это просто супер. Да и в предыдущие дни тоже было все тихо, спокойно, и это, конечно же, радует. Давайте плавненько перейдем еще и на прогноз магнитных бурь на 3 дня, и прогноз тоже радует. Это, конечно же, как я люблю говорить, просто супер. 7, 8 и 9 февраля мы с вами можем наблюдать одни зеленые столбики. В ближайшее время будет магнитосфера спокойной. Но все может измениться в ближайшее время. Мы видели, какая была вспышка. Возможно, в ближайшее время будут магнитные бури. Давайте перейдем на график магнитных бурь из города Мурманска. Время мировое 7 февраля. Прям с самого начала дня мы можем наблюдать зеленый столбик. КР-индекс 1 в Мурманске. Единичка. Магнитосфера спокойная, да и 6 февраля практически на протяжении всего дня единички, двоечки. Только с самого начала дня КР-индекс 5 была умеренная магнитная буря, а потом все было тихо, спокойно. Такие бы графики постоянно были, да, в Мурманске, то было бы, конечно, просто супер, когда вот зеленое все, это, конечно, радует. Давайте перейдем еще на один график магнитных бурь. Это мой регион, город Ташкент, пятница, 7 февраля, двоечки, единички, и только в самом конце дня четверочки. По прогнозу ожидается, что магнитосфера будет возбужденной 7 февраля во второй половине дня. Ну, могу вам так сказать, у меня по непонятным причинам голова гудит, как трансформаторная будка, как будто семерочки, восьмерочки должны быть на графике. Ну, такое бывает крайне редко. Непонятное состояние, голова очень тяжелая. Ну, буду, как всегда, пить побольше водички. Посмотрю, если там позволит погода. Покопаюсь в огороде. Ну, самое главное, чтобы глину там не месить, как говорится, да. И как бы заземлюсь и думаю, что будет все нормально. Посмотрите обязательно, что у вас происходит в вашем регионе. Есть у вас магнитные бури или же нету, что у вас ожидается по прогнозу. Ну, возможно, в ближайшее время изменится все, прогноз поменяется, возможно, в ближайшее время будут магнитные бури. Ну, также, конечно, возможно, что магнитных бурь и не будет. Будем обязательно наблюдать, и за Солнцем будем наблюдать, да, за вот этой дырой. Дыра снова появилась. В последнее время обратили внимание, сколько много таких черных дыр на Солнце появляется? Одна за другой. Ну, посмотрим, что нам готовит Солнце в ближайшее время. Как говорится, Солнце влияет на все живое на планете. Ну, а я с вами буду прощаться. Хочу всем вам пожелать крепкого здоровья и поблагодарить вас за просмотр этого видеоролика. До новых встреч!